Уокер из секретной службы. Автор Мелвилл Дэвисон Пост. Глава 12. Угроза. Нам так и не удалось убедить Уокера обсудить его приключения во время борьбы за соблюдение сухого закона. Возможно, потому, что методы службы все еще использовались и не подлежали разглашению. Но как-то ночью, когда мы особенно сильно на него надавили, он достал из запертого ящика стола журнальные корректурные листы и протянул их нам. «Вот», — сказал он. Здесь описана главная опасность для этой поправки к Конституции. Чтобы изъять этот рассказ, нам пришлось арестовать весь тираж журнала. Конечно, детали в этой истории вымышленные, но в любой день они могут стать ужасающей реальностью. Мы прочитали этот рассказ. И вот он перед вами. 5 миллионов — это огромная сумма денег. Конечно, сумма огромная. Но я собираюсь провернуть это дело по-крупному. Ты же слышал, как на днях я мечтал вставить палки в колеса этой банде святош, которые управляют нашей страной? Так вот, я больше не мечтаю. Я собираюсь действовать, чтобы их уничтожить. Ты слышишь, что я говорю, Стэдман? Я собираюсь предложить $5 миллионов любому химику, который сможет выделить активное вещество из алкоголя. Адвокат, высокий, угловатый, с проницательным взглядом, даже не шелохнулся. Арнбуш стукнул по столу своим толстым сжатым кулаком. Пусть вся остальная компания продолжает мечтать и затевать мелкие судебные иски. Я же возьмусь за это дело как следует. Это был плотный, грузный мужчина преклонных лет. Его волосы были белыми и густыми, а глаза — серыми. В его манерах чувствовались тяжеловесность и решительность, свойственные человеку, который привык сокрушать любое сопротивление превосходящей массой. При взгляде на него возникала мысль о паровом катке как об идеальном орудии нападения. Была ночь. Они сидели вдвоем за столиком в углу огромного обеденного зала отеля «Уолдорф», окна которого выходили на 5-ю авеню. Время уже перевалило за час, когда ужинают даже самые поздние посетители. Приближалась полночь. Менее известного или менее важного гостя вряд ли оставили бы в главном ресторанном зале в такой час. Рядом крутился старый официант, которого, судя по всему, удерживали здесь внушительные чаевые этого постояльца, человека со странностями, но с огромным открытым кошельком, способным эти странности оплатить. Этот человек привык получать все, что хотел, и не считался затратами. Жадность не была его мотивом. Его глубинным, господствующим мотивом была власть. Деньги для него были послушным джинном, который по его приказу должен был приносить, уносить и взламывать все, что он пожелает. Арнбуш и его адвокат Стэдман сидели за столом после того, как остатки ужина уже были убраны. Для них это было завершение многодневных бесконечных встреч, конференций и юридических дискуссий с владельцами и юристами предприятий, которым теперь грозило полное уничтожение. Крупный производитель спиртного жевал незажженную сигару. Юрист курил сигарету, аккуратно и точно стряхивая пепел в металлическую пепельницу на столе прямо под рукой. Он был мастером своего дела, изобретательным, точным, но при этом обладал огромной смелостью, которая позволяла ему пускаться в авантюры, выходящие за рамки понимания мелких советников по праву. И он не был настолько высокого мнения о себе, чтобы отмахнуться от любой идеи своего клиента, какой бы дикой она ни казалась на первый взгляд. Тяжелая рука фабриканта продолжала стучать по столу. «Ты слышишь, что я говорю, Стэдман? Я усажу в лужу эту банду святош. В тот самый день, когда ты найдешь активное вещество в алкоголе, им конец.
Без вариантов, им конец. Вся страна напьется и будет оставаться пьяной. Сам Господь Бог не сможет это остановить, если из бутылки воды, которая содержится в кварте спирта, можно будет извлечь ту самую убойную каплю. Уже сейчас нужна целая армия агентов, чтобы просто остановить контрабанду спиртного. А как они ее остановят, если человек сможет унести убойную силу целой бочки виски в одной маленькой унцовой бутылочке? Голос Арнбуша так и клокотал от возмущения. И я выложу деньги, чтобы добиться этого. Я выложу $5 миллионов. Ты слышишь, что я говорю, Стэдман? Завязывай со своими судебными исками. Эта страна катится в ад, и я собираюсь ее подтолкнуть. Он протянул свою большую руку через стол решительным жестом. Завтра утром ты пойдешь к себе в контору и напишешь кодициль, или как там у вас называется эта приписка к моему завещанию, в которой будут обещаны $5 миллионов любому химику, который откроет активное вещество в алкоголе. Он растопырил свои толстые пальцы. И никаких «если да кабы», Стэдман, делай, что я тебе говорю. Адвокат очень аккуратно стряхнул пепел со своей сигареты. «Мне нужно будет немного подумать об этом», — произнес он. «Я уже все обдумал», — крикнул производитель спиртного. «Делай, что тебе говорят». Вспышка гнева со стороны клиента ничуть не смутила юриста. Он привык к такому напору, а размеры его гонораров вполне компенсировали подобное обращение. «Дело не в вашем намерении», — сказал он, — «о нем-то я как раз думать не собираюсь. Дело в форме, которую оно примет. Простое прямое предложение вряд ли подойдет. Нам придется обставить все это как научную цель. Возможно, потребуется создать какой-то фонд, которому ваше условие пойдет в качестве приложения». Он помолчал и покрутил в пальцах сигарету. «Это очень тонкое дело. Нужно сделать так, чтобы первый же Конгресс не лишил его законной силы. Возможно, придется передать этот фонд под юрисдикцию другого государства и включить туда пункты о пользе для искусства или общественного благосостояния». Он снова замолчал, и было видно, как его мысли стремительно, словно самолет-разведчик, проносятся над всем полем этой идеи. Необычность задачи и очевидные трудности на пути не заставили его сразу ответить: «Это невозможно». Подобных ответов он всегда избегал. В этом и заключался секрет его карьеры. Найти выход, именно в этом он всегда видел цель своей работы, и на этом сколотил себе целое состояние. Он удерживал Арнбуша и ему подобных клиентов именно потому, что они никогда не слышали от него отказов. Он всегда находил какой-то способ. Эти размышления успокоили Арнбуша. «Вот именно», — сказал он. «За это я тебе и плачу, Стэдман. Сделай все так, комар носа не подточил». Адвокат продолжал рассуждать вслух, словно предлагая варианты самому себе. Возможно, имело бы смысл намекнуть о существовании этого предложения ведущим химикам страны. На Парк-авеню, прямо рядом с нами, работают Ланг и Нейнсаул. В Америке нет никого лучше Ланга, прекрасный типаж швейцарца. Не знаю, почему он держится за немецкое имя в названии фирмы, разве что потому, что это одно из самых знаменитых названий в мире. Великий гений, этот Нейнсаул, тут нет никаких сомнений, на его счету невероятные вещи. Полагаю, Ланг чувствует, что имя фирмы — это своего рода торговый знак. Юрист сделал паузу. Я мог бы заглянуть к Лангу по дороге и немного прощупать почву. Он ведь полуночник, обычно после полуночи сидит у китера.
Мне бы хотелось узнать, что первоклассный химик вроде Ланга думает о возможностях подобного открытия. Наверняка кто-то уже брался за это. В алкоголе действительно должно быть активное вещество, как вы и говорите, какой-то химический элемент, от которого и зависит весь эффект. И, возможно, его получится отделить от остальной среды. На самом деле, это может быть мощнейший элемент, следы которого в обычном коммерческом алкоголе ничтожно малы. Крупный производитель спиртного подался вперед на своем стуле. «Вот именно, Стэдман!» — воскликнул он. «Разве наши химики не твердили об этом все время? И разве они его не искали? Да только мелкие они для такой задачи. Точно тебе говорю, в алкоголе есть что-то такое, что дает ему эту убойную силу». «Что ж», — ответил адвокат. «Ланг — фигура довольно крупная. Увидимся утром». Он поднялся. Арнбуш проводил его до коридора, а когда юрист ушел, поднялся на лифте в свой номер. Однако Арнбуш не пошел сразу спать. Он сел у окна, глядя на авеню, на проезжающие машины и на городские кварталы и перспективы, подернутые синевой звездной ночи. На душе у него было горько, но он был полон решимости. Огромный бизнес, в котором он был главной движущей силой, оказался разрушен. Он отчетливо видел, что это конец. Он обладал более широким кругозором и более здравым суждением, чем его компаньоны. Их отчаянные юридические метания почти забавляли его. Было очевидно, что они бесполезны. Единственным доступным утешением оставалась месть. У него было огромное состояние, невероятное состояние. Что ж, он задействует его часть, чтобы свести на нет победу своих врагов. Он засеет их надежды руинами, да такими, какие этим полубезумным фанатикам и не снились. Они могли регулировать и ограничивать оборот обычного алкоголя, но то, что откроет он, они не смогут ни проконтролировать, ни обуздать. Подобно Самсону, он обрушит столпы этого дома, и все рухнет вместе с ним. Он предложит настолько огромную сумму, что лучшие химики мира окажутся у него на службе. 5 миллионов долларов пойдут на то, чтобы посрамить его врагов. Он долго сидел у окна, пока наконец его не потревожил звук. Звонил телефон. Он поднялся и подошел к аппарату. Голос в трубке казался далеким, и мужчина подумал, что это междугородний звонок откуда-то издалека. «Это Нейн Саул», — произнес голос. «Приезжайте в нашу лабораторию на Парк-авеню. Кажется, мы нашли то, что вы ищете». Арнбуш не сразу осознал смысл услышанного. Очевидно, Стэдман уже встретился со своим человеком. И химики оказались весьма хваткими, их интерес не мог ждать. Но еще бы, 5 миллионов — огромная сумма. Они вполне могли опасаться, что богатый фабрикант остынет и снизит предложение. Но час был поздний, и Арнбуш попытался возразить, указывая на время. Тонкий, далекий голос прозвучал настойчиво. «Утром меня здесь не будет. Вы должны приехать сегодня ночью». Этот повторный ответ прозвучал окончательно и решительно. При обычных обстоятельствах Арнбуш просто приказал бы собеседнику оставаться на месте и ждать его приезда утром. Однако этот голос, казалось, не принадлежал человеку, которым можно так легко командовать. К тому же в Арнбуше все еще кипели чувства, вызванные его делом. Сон к нему не шел, несмотря на поздний час. И он решил ехать. Он взял пальто, шляпу и спустился на улицу. Через несколько минут он уже был у нужного дома.
Здание, мрачное, с темными окнами, казалось необитаемым. Но стоило ему подойти, как дверь в темнеющий подъезд отворилась. «Нам придется подняться пешком», — произнес голос. «Это недалеко». Арнбуш не видел человека, но узнал его голос и вошел внутрь. Подъем по лестнице показался ему долгим. Наконец они вошли в комнату, слабо освещенную газовым рожком прямо над столом. Помещение было заставлено всевозможными приборами, необходимыми для работы химика. В воздухе стоял слабый и едкий запах, характерный для таких мест. Два высоких окна выходили на город, а рядом со столом стояли стул и табурет. Теперь Арнбуш мог разглядеть химика. Это была высокая, сутулая фигура в некоем подобии рабочего халата. Крупная, почти лысая голова бугрилась над бровями и была окаймлена соломенными волосами. Лицо бледное, синюшное и нездоровое. Толстые стекла очков для близоруких сильно уменьшали глаза за ними. Химик сел на табурет за столом и указал гостю на стул напротив. Арнбуш устал после долгого подъема и сразу же сел. Химик перешел прямо к делу. Он не стал тратить время на пустые разговоры о своем богатом покровителе, позднем часе или сути вопроса. «Я открыл то, что вы ищете», — сказал он. «Я вам это покажу». Он взял с подставки перед собой маленькую стеклянную пробирку и поднес ее к свету. Она была частично заполнена густым, вязким веществом золотистого цвета. «Это цирцин», — произнес он. «Элемент, определяющий силу всех дистиллятов. В алкоголе», — продолжил он содержится в несовершенном виде. Образец, который я вам показываю, абсолютно чист». Он поднялся, взял стакан, налил в него до половины воды из крана, добавил каплю жидкости из пробирки и протянул Арнбушу. «Выпейте это», — сказал он. Золотистая эссенция полностью растворилась в воде, превратив ее в насыщенную янтарную жидкость. Мужчина подумал, что ему предстоит попробовать нечто странное или неприятное. Но тут он испытал потрясение, которое запомнил на всю жизнь. Едва жидкость коснулась его языка, мужчина замер, убрал стакан от губ и откинулся на спинку стула, в изумлении глядя на химика. Он вкусил нечто божественное. Во рту остался аромат мягкого, выдержанного, бархатистого напитка. Напитка, превосходящего любой продукт человеческого винокурения. Того самого алкоголя, о котором можно только мечтать, забытого в какой-нибудь старинной бочке, покрытой паутиной на складе или бережно спрятанного чьим-то отцом на всю жизнь. Мужчина был слишком потрясен, чтобы говорить связно. Он начал заикаться. Химик оставался невозмутим. «Пейте», — повторил он. Арнбуш наклонился и осушил стакан. И в тот же миг каждое ощущение в его теле изменилось. Теплая волна докатилась до самых кончиков пальцев, возникло мягкое, вкрадчивое возбуждение, а усталость от пережитых усилий бесследно испарилась. Но дело было не только в этом. Собственное «я» в этом человеке возвысилось. Оно обрело властность и величие. Еще недавно растерянное и затравленное, теперь оно чувствовало себя королем. Дух этого человека, воспрянувший, словно заново рожденный в солнечном чреве, осознал вот то самое, чего извечно жаждет каждое человеческое существо, прикасаясь к спиртному. Вот то, ради чего весь мир тянулся к алкоголю, высший, движущий мотив любого опьянения. Эта жидкость высвобождала, укрепляла и облагораживала то начало внутри человеческого тела, которое каждый мужчина считает самим собой. Или, по крайней мере, Арнбушу именно так и казалось.
И вместе с этим божественным вкусом напитка пришло манящее очарование наркотика. Мир смягчился и превратился в обитель удовольствия, но это было удовольствие ментального превосходства, мягкость податливого королевства. Индивидуальность в человеке была возвеличена. То, что алкоголь лишь обещал, эта удивительная жидкость давала сполна. Арнбуш поставил пустой стакан и с растущим изумлением посмотрел на химика через стол. «Вы нашли его?» Выдохнул он. Так говорит человек, нашедший сокровище. Так говорит тот, кто после сомнительных поисков смотрит сверху вниз на груду золотых монет, поблескивающих под сломанными досками крышки сундука. Вы нашли его. Это было высшее выражение грандиозной и окончательной победы. Теперь в его руках было сосредоточено полное разорение его врагов. И уязвленное эго в этом человеке ликовало. Он уничтожит их победу над ним так, как им не снилось и в самых диких кошмарах. Теперь они пойманы в ловушку и загнаны в угол, а оружие в его руке. Его месть стояла перед ним сияющей фигурой. Теперь не было нужды в целевом фонде в посмертном завещании. Он доживет до того, чтобы увидеть это своими глазами. И он озвучил самый главный вопрос, который занимал его мысли. Сложно ли его производить? Химик сидел, опершись локтем о стол и подперев подбородок ладонью. Его бледные глаза за толстыми стеклами очков для близоруких были устремлены на Арнбуша. Это был странный, созерцательный взгляд, словно принадлежавший существу, стоявшему выше обычных мотивов нормальной жизни. Словно человек сидел у окна перед миром, в который ему больше не хотелось возвращаться или из которого его изгнали, и который, будучи в таком положении, нашел способ косвенного влияния. Он ответил, не меняя своей странной позы. «Это самый широко распространенный из всех известных элементов», — сказал он, и его проще всего выделить. Любой может изготовить его, а сырье находится перед каждой дверью. Прошу вас заметить, насколько прост этот процесс. Он убрал руку, выдвинул ящик стола и достал свечу, обычную глиняную трубку и немного зеленых мелких семян. Он плотно набил семена в чашечку трубки большим пальцем и поместил ее над пламенем. Арнбуш наблюдал за ним в изумлении. Температура ночи изменилась. Приближалось робкое предчувствие утра. Сквозь окно потянуло легкой прохладой. И воцарилась тишина. Тусклое пламя газового рожка над головой и свеча на столе отбрасывали колеблющуюся дугу света на бледную руку, на глиняную трубку с чашечкой семян, замерзшую в огне, и на вытянутую к ним крупную, почти лысую голову. И пока производитель спиртного наблюдал, у самого кончика мундштука трубки появилась зеленая капля. Она медленно удлинялась и расширялась, пока не повисла там, подобно грушевидному изумруду. Химик убрал трубку от пламени свечи. «Это цирцин», — произнес он. «Он присутствует во всей растительной жизни, особенно в семенах. Любые растения из семейства амброзиевых богаты им. В данном случае я использовал обычные зеленые семена амброзии полыннолистной и немного тепла. Но прошу вас заметить, что в таком виде цирцин еще не свободен. Он заперт внутри молекулы. Если вы попробуете эту зеленую каплю, она окажется горькой и не принесет никакого эффекта. Цирцин, как я уже сказал, заточен в молекулярную оболочку. Чтобы он обрел силу, его необходимо освободить». Он поднялся, взял чашку с отломанной ручкой и отсыпал с лежавшего рядом блюдца щепотку вещества, похожего на серую плесень. Растер его между пальцами, пересыпал в чашку и добавил туда зеленую каплю с кончика трубки.
Он подогрел чашку над свечой и, закончив, протянул ее Арнбушу. На дне лежала капелька золотистой жидкости. «Вот», — сказал он. «Здесь Церцин уже свободен. Попробуйте». Он взял чашку и плеснул туда немного воды. Производитель спиртного приложил ее к губам и с огромным усилием воли вернул на стол. Во рту у него снова разлился вкус этого богатого, божественного напитка, веками выдерживавшегося в какой-то тайной бочке. Химик вернулся на свой табурет. Вещество, которое я добавил к зеленой капле, это грибковая культура. Среди бесчисленного множества разновидностей грибков существует лишь одна культура, способная разрушить оболочку молекулы и освободить скрытый внутри церцин. И так уж вышло, что этот грибок распространен почти повсеместно. Его так же легко достать, как обычную хлебную плесень. Он помолчал и добавил. Как я уже сказал, церцин — это самый обыкновенный из всех элементов, и получить его проще простого. Рабочий может приготовить его с помощью своей трубки, добавив щепотку этого грибка, как я только что продемонстрировал вам на этих скромных инструментах. Химик замолчал и вернулся к прежней позе, обхватив подбородок рукой. Его глаза, уменьшенные толстыми стеклами очков, были устремлены на Арнбуша с тем самым созерцательным выражением, словно он смотрел из окна. И перед мысленным взором фабриканта во всем величии предстали последствия этого открытия. Словно потеряв волшебную лампу, он получил то, чего желал, причем в куда более совершенном виде, чем мог даже надеяться. С этого дня весь мир погрязнет в пьянстве. Ни одно человеческое существо, вкусив этого божественного напитка, уже не вернется к трезвости. Никакие законы не смогут предотвратить его употребление. Вещь, которую любой человек может приготовить с помощью глиняной трубки, горсти семян и щепотки плесени, не подвластна никаким законам против роскоши. Стоит этому стать известным, и даже смертная казнь за производство превратится в мертвую букву на бумаге устава. И сердце мужчины бешено заколотилось от восторга при мысли о скором крахе его врагов. Он четко увидел, что сделает. Он сохранит секрет в тайне, скупит рекламные полосы в каждой газете и в назначенный день объявит обо всем во всеуслышание. Он отчетливо понимал, как только об открытии станет известно, даже безграничная сила Бога не сможет удержать мир от повального пьянства. Арнбуш поднялся и подошел к окну. Город лежал перед ним немым и безмольным. Его враги спали в своих постелях, а он стоял над ними, сжимая в руках их погибель. Это был великий, монументальный момент. Арнбуш стоял, заложив руки за спину, и смотрел вдаль. Позади него не доносилось ни звука, не было ни единого признака жизни. Когда он наконец повернулся, химик все так же сидел в своей выжидательной позе. Производитель спиртного заговорил во весь голос, упиваясь своей победой. Это величайшее открытие из всех, что когда-либо совершались. Нейнсаул ответил, не шелохнувшись и без единого жеста. Мы считаем церцин самым важным элементом из всех, что нам до сих пор удалось выделить. Вызывающие привыкание наркотики, на которые мы опирались прежде, имеют ограниченное влияние, и с их помощью мы достигали лишь частичных результатов. Мы же давно искали то, что найдет отклик абсолютно у всех. Ну, вы своего добились. Перебил его Арнбуш. На этой штуке вся страна сопьется и покатится прямо в ад. В своем восторге он даже не заметил, что химик употребил местоимение «мы». Мышцы вокруг губ Нейнсаула растянулись в некоем подобии жутковатой улыбки. «Вряд ли мы можем на это надеяться», — произнес он.
На самом деле, воздействие цирцина на человеческий организм вовсе не губительно. Его употребление не вызывает ни депрессии, ни тошноты. После него нет никаких неприятных последствий, какие бывают от алкоголя или от так называемых наркотиков, вызывающих привыкание. Напротив, физическое состояние многих людей со слабой индивидуальностью благодаря цирцину даже улучшится. Он продолжал говорить отчетливо, своим тонким, далеким голосом. Главное достоинство цирцина заключается в том, что он укрепляет и закаляет индивидуальность того, кто его принимает. В конце концов, он делает человека полностью самодостаточным. Человек больше не станет искать кого-то другого ради получения каких-либо ощущений. Цирцин непрерывно сопротивляется влиянию любых внешних организмов. Все препараты, которые мы выпускали прежде, обладали тем или иным психическим эффектом, как, например, разрушительное моральное воздействие опиума. Психическое влияние цирцина не разрушает личность, но оно полностью устраняет любые внешние по отношению к ней психические воздействия. Я не имею в виду, что он затрагивает обычные ощущения физического происхождения. Нет, он убирает любой отклик на чужие психические или физические стимулы, исходящие от чужой психики, например, любовное влечение во всех его разнообразных психических и психофизических проявлениях. Под воздействием цирцина тот базовый элемент личности, который человек называет самим собой, развивается до такой полноты, которая заставит его полностью отвергать любое ощущение, зависящее от другого существа, будь то ощущение чисто психическое, как в вопросах морали, или психофизическое, как при любовном влечении. Он внезапно замолчал и поднял глаза. Воздух, проникавший через окно, начинал свежеть. В небе за городскими крышами поползла бледная серая дымка. И химик заспешил, словно человек, который боится опоздать навстречу. Он схватил лежавший в ящике стола блокнот, вырвал листок, быстро набросал что-то на нем и протянул через стол Арнбушу. «Вот химическая формула цирцина», — сказал он, — «и название грибка. Мне пора». Производитель спиртного заговорил было о своем денежном предложении, об адвокате Ститмане, о втором компаньоне, Ланге, и о том, что теперь нужно сделать для оплаты и юридического переоформления прав. Однако химик его поторопил. Он не желал слушать, у него не было времени, да и все это было неважно. В некотором замешательстве и так быстро, как только мог, Арнбуш спустился по лестнице и вышел на улицу. Дверь за ним захлопнулась, и он услышал шаги химика, спускавшегося дальше, словно тот собирался выйти через подвальный этаж. Наступило утро. Арнбуш отправился обратно через весь город в отель Уолдорф. Но возвращался он как триумфатор. Он шел с развернутыми плечами и высоко поднятой головой, словно завоеватель. Эффект от этой чудесной жидкости, даже от одного ее глотка, все еще сохранялся. Он навяжет свою волю этой стране, которой заправляют святоши, и сила для этого лежала у него в кармане. Он начал перебирать в уме все, что наговорил ему Нейн-Саул. Благодаря химикам, работавшим на его заводах, он немного разбирался в терминологии этой отрасли и понимал суть услышанного. Теперь он тщательно, в деталях анализировал разговор. Это вещество — цирцин. Это активный элемент любого брожения. Его получают из зеленых семян с помощью тепла и щепотки плесени. И далее он перешел к осмыслению слов Нейн-Саула о воздействии цирцина. Погруженный в эти мысли, он остановился у самого входа в отель. У дверей царило оживление. Стоял лимузин с открытой дверцей, из которого выходили молодой человек и девушка. На крыльях машины был рассыпан рис,
а лица этой пары так и сияли. Их радость была заразительной, прохожие останавливались, коридорные и портье вышли навстречу, все улыбались. Арнбуш пошел за ними внутрь. Он подошел поближе к молодому человеку и девушке и стал внимательно за ними наблюдать. В этом событии не было ничего нового для обычной жизни. Но теперь, когда у него в кармане лежала заветная формула, эта сцена вызывала особый интерес. Согласно его плану, всему этому должен был прийти конец. Он воочию наблюдал силу, стимул и непреодолимое очарование той самой штуки, которую Нейнсаул назвал любовным влечением. Даже самый суровый человек, занятый своей работой, останавливался и улыбался, словно это событие пробуждало в его душе какое-то воспоминание или надежду. Арнбуш ходил кругами, проталкиваясь сквозь толпу людей, чтобы не выпускать эту пару из виду. Он не хотел упустить ни единой детали. А когда они скрылись из виду и перестали быть слышны, он еще долго стоял, глядя на лифт, как на опустевшее место какого-то чудесного преображения. Затем он глубоко вздохнул и пожал плечами. Что ж, больше этого не будет. И он отправился на завтрак. Старый официант сегодня работал медленно и, как показалось Арнбушу, был невнимателен. Фабрикант заговорил с ним резко. Мужчина стал угодливо извиняться. Его жена была больна, он находился в крайнем отчаянии. Они прожили вместе долгую и счастливую жизнь, зависели друг от друга, две души, ставшие единой плотью, как говорится в Священном Писании. Что, если она умрет? Арнбуш резко засунул руку в покет, достал бумажник и протянул мужчине банкноту. Сумма была трехзначной. Производитель спиртного привык подкреплять свое сочувствие делом, а не только словами, хотя эти слова и шли от чистого сердца. «Ну-ну, Генри». Она выкарабкается, и он похлопал старика по плечу. Это был минутный порыв. Поразмыслив, он слегка заерзал на стуле. Ему вспомнился Нейнсаул, наблюдающий за миром словно из окна. Он отхлебнул немного кофе и поднялся. Но ни одна сигара не пришлась ему по вкусу. Он перебрал целую горсть и бросил их. Какое-то время он бродил по коридорам и, наконец, вышел на улицу. Он решил дойти пешком до конторы Стэдмана. Было еще рано, но адвокат имел обыкновение приходить пораньше, чтобы никто не мешал его утренней работе. Воздух, прилетавший с моря, был свежим и бодрящим. На ходу мужчина начал постепенно обретать душевное равновесие. Пройдя несколько кварталов по Пятой авеню, он остановился. На противоположной стороне улицы двигалась процессия маленьких детей, участвовавших в каком-то религиозном обряде. Он подождал, пока они поравняются с ним, а затем перешел дорогу. Он медленно пошел вдоль шеренги, остановился, повернул назад и снова прошел мимо них. С глубоким, всепоглощающим, жадным интересом он вглядывался в лицо каждого ребенка. Он проводил взглядом скрывающуюся из виду процессию, сделал пару шагов, а затем, подбежав к краю тротуара, начал неистово махать своей тростью. На его зов откликнулось такси. Он запрыгнул внутрь и громко выкрикнул адрес. Стэдман сидел среди своих юридических книг, когда его клиент вошел в кабинет. Он выпрямился, оторвавшись от бумаг. «Я как раз работал по вашему делу», — произнес он. Арнбуш шагнул вперед, крича прямо с порога. «Все. Тебе больше не нужно над этим работать. Я достал ее. Ты видишь это, Стэдман? Ты видишь, что написано на этой бумаге?» Он сунул формулу Нейнсаула прямо под нос изумленному адвокату.
Тот взглянул на химические иероглифы и текст под ними, написанный мелким, аккуратным, тонким почерком. «Где вы это взяли?» — спросил он. «Где я это взял?» — воскликнул производитель спиртного. «Ты прекрасно знаешь, где я это взял. Я получил это от твоей фирмы химиков, от Ланга и Нейнсаула». Адвокат отступил от своего стола. «Я не видел Ланга», — сказал он. «Его не было у Китера». Арнбуш продолжал кричать в крайнем возбуждении. «Да какая разница, я получил ее от Нейнсаула. И ты только посмотри, что я сейчас с ней сделаю». Он на мгновение яростно взмахнул бумагой перед странным, перекосившимся лицом адвоката, а затем разорвал ее в клочья, раскидав обрывки по всей комнате. И, не обращая внимания на крайнее изумление Стэдмана, он продолжал кричать. Сам акт уничтожения формулы, казалось, только добавил ярости его манерам. «Ты думаешь, я сошел с ума, да? А вот и нет, я не сумасшедший. С какой стати я должен мешать молодому парню влюбляться в свою невесту? С какой стати я должен разрушать семейное счастье стариков? С какой стати я должен закрывать дорогу в этот мир для маленьких детей? Ты слышишь, что я говорю, Стэдман?» Адвокат решил, что его клиент действительно лишился рассудка. Он обошел вокруг стола, его лицо вытянулось. «Кого вы видели?» — спросил он. Арнбуш уже перешел на неистовый крик. «Нейнсаула!» — проревел он. «Разве я тебе не говорил?» «Нейнсаула. Он позвонил мне по телефону после того, как ты ушел. И я поехал к ним в лабораторию на Парк-авеню. И Нейнсаул был там?» Голос адвоката стал тихим, напряженным и испуганным. «Конечно, он был там», — прорычал Арнбуш. «Разве я тебе не сказал?» Адвокат смог лишь вымолвить: «Боже милостивый». Арнбуш повернулся к нему, тяжело развернувшись на своих огромных ногах, словно на массивных дверных петлях. «С чего это ты говоришь, Боже милостивый?» «Потому что», — ответил адвокат, — «если Нейнсаул и был там, то ради этого ему пришлось выбраться прямиком из ада. Он умер 3 года назад в Эссене, отравившись слезоточивым газом, который сам же и изобрел для германской армии». Мелвилл Дэвисон Пост. Сыщик секретной службы. Глава 13. Символ. Для Марион Диллард в символизме этой ночи крылась жестокая насмешка. Она была одна. На столе перед ней лежала открытая телеграмма, последняя деталь, замкнувшая капкан. Это была темноволосая, стройная девушка с тем выражением решимости и независимости, которым Великая война наделила наших женщин, высокое мужество, которое никакие удары злой судьбы не могли заставить покориться. Она сидела в кресле перед столом и внешне казалась абсолютно несокрушимой. Но это было лишь внешне. На фоне окружавшего ее великолепия грядущий крах казался невероятным. Огромный дом, обставленный со всей роскошью, библиотека, в которой она сидела, с ковром, сокровищем восточного храма и деревянными панелями на стенах. Для Марион Диллард, сидевшей в кресле перед столом с открытой телеграммой, вся эта обстановка выглядела нелепо и гротескно. По всему городу, побелевшему от свежевыпавшего снега, высились символы этого величественного праздника — Рождества Спасителя. Были они и в этой комнате. В окнах висели венки из астролиста,
а странная фигурка из слоновой кости, изображающая распятие Иисуса из Назарета, которую так высоко ценил ее отец, по давней традиции была извлечена в эту ночь и поставлена на стол. Она покоилась на черном шелковом платке, вышитом белым крестом. Как произведение искусства она не отличалась особым изяществом, но отец дорожил ей как памятью о великом приключении. Марион Диллард откинулась на спинку кресла, мысленно перебирая события, которые ополчились против нее, словно по какому-то зловещему замыслу. Ее отец был мертв. Крест из белого мрамора на холме во Франции хранил память о нем. Его воздвигли представители всех народов, участвовавших в Великой войне, ибо ее отец, движимый высоким, романтическим идеализмом, будучи слишком старым для дальнейшей службы в американской армии, взял собственное состояние и, увы, состояние, которое он хранил в качестве доверительного управляющего для другого человека. И на эти деньги содержал госпитальную базу на Западном фронте для помощи всем раненым, будь то друг или враг. Марион Диллард размышляла, какой теперь толк в том, что ее отец даже не осознавал, что эти чужие, вверенные ему деньги уходят на воплощение его грандиозной идеи. Он черпал средства из своих американских ресурсов до тех пор, пока каждая часть его огромного состояния не оказалась заложена, и по какой-то ошибке это доверенное имущество слилось с общим фондом. Придя в ужас, когда пришло время изучить счета, Марион попыталась скрыть это дело, надеясь, что решение окружного апелляционного суда Соединенных Штатов Америки по иску о возврате участка угольных земель на юге будет вынесено в пользу наследства ее отца и таким образом обеспечить деньги для восстановления этого доверительного фонда. И благодаря этому ей как-то удавалось держаться. Эта телеграмма на столе означала конец. Решение отменено, иск отклонен, таковы были ее зловещие слова. В эту ночь, когда чтят рождение великого основателя братства, чьим идеалистическим концепциям ее отец всегда так величественно следовал, она должна была решить, как ей поступить. Выбор стоял перед ней предельно четко и ясно. Она должна либо разрушить величественную легенду о своем отце, либо опуститься до бесчестия. Поскольку со дня смерти отца она поддерживала видимость благополучия с помощью различных уловок, ей не составило бы труда обставить все так, будто она сама растратила этот доверительный фонд. Это сохранило бы память о ее отце незапятнанной, но для нее самой это однозначно означало скамью подсудимых в уголовном суде. Наследники друга ее отца были настойчивы и враждебны. Теперь, когда состояние исчезло, они потребуют свою плату сполна, не пощадив ничего. Некоторое время она сидела неподвижно, рассеянно глядя на резную фигурку из слоновой кости на столе перед ней. Затем она встала и, заложив руки за спину, остановилась, всматриваясь в распятие. Фигурка была высотой около 25 сантиметров, грубо вырезанная по китайскому обычаю из куска слонового бивня диаметром около 10 сантиметров. Крест представлял собой ствол дерева, корни которого выступали наружу, служа основанием. Фигура с распростертыми руками была прибита к обломанным ветвям этого древесного ствола, образуя крест. Сама верхушка ствола переходила в голову Спасителя, запрокинутую назад под терновым венцом. И там, на основании, причудливыми английскими буквами была вырезана надпись: «Поскольку ты повернул свою голову, чтобы спасти нас, да повернет он свою голову, чтобы спасти тебя». Что ж, все это было лишь тщетной надеждой. В мире не было помощи, либо ее собственная жизнь, либо память о ее отце были обречены на ужасный крах. Тогда отчаяние пересилило ее. Она вышла из библиотеки через большой холл к дверям. Горничная помогла ей надеть пальто. Марион распорядилась, чтобы слуг отпустили на ночь и никто не ложился поздно, она сама откроет дверь своим ключом, когда вернется. Девушка вышла на улицу.
У бронзовых ворот, когда она выходила на мостовую, к ней обратился мужчина, прохаживавшийся вдоль стены. Она сразу узнала его. Это был Уокер из секретной службы. Значит, за ней уже начали устанавливать наблюдение. Объяснения этого сыщика не обманули ее. Он сказал, что ищет опасного преступника, который прибыл в город и расспрашивал об этом доме. Марион Диллард ответила вежливой благодарностью за заботу полиции о ее безопасности и пошла дальше. Проходя мимо края бронзовой ограды, она заметила еще одну фигуру, притаившуюся у стены, словно она тоже сторожила ее дом. Однако при ее приближении человек отошел, как бы пытаясь скрыться за поворотом стены, окружавшей просторный участок. Она горько усмехнулась. Слежка за ней будет надежной, вот и второй. Она пошла по улице к большому мосту. На мгновение она замерла перед огромными каменными львами на их величественных постаментах у въезда на мост. Они казались старыми, изнуренными, превращающимися в чудовищ под покровом снега. Затем она отправилась в путь через мост, в загородную глушь, мимо освещенного собора на холме, откуда доносились звуки неясной, далекой музыки. И чувство, охватившее девушку, пока она совершала свой жуткий ночной путь, переросло в своего рода удивление. Было ли все это великим заблуждением, или во Вселенной действительно существовала воля, устремленная к справедливости и направляющая события на помощь тем, кто посвятил свою жизнь служению ей? Она шла дальше, двигаясь скованно, точно мертвец, загипнотизированный ради видимости жизни. На море не было слышно ни звука. Это была бескрайняя, бесконечная водная пустыня, над которой солнце словно застыло на месте. Лишь пыхтение проржавевшего грузового судна нарушало неподвижность тишины. Этот бродяга морей выглядел как потрепанное, брошенное судно, потрепанное не штормовыми морскими стихиями, а измученное медленно нарастающими следами долгого бездействия в переполненных тропических портах. Стальной корпус покрывала ржавчина, труба казалась изъеденной проказой, а металлические приспособления на палубе были на скорую руку покрыты дешевой краской. В мире не ощущалось ни дуновения ветерка, способного нарушить безмятежное спокойствие моря или изменить тонкую линию дыма, смутно сливающуюся с далеким горизонтом. Два человека сидели, прислонившись к лебедке на корме корабля. Если бы кто-то искал по всему свету типажи самых опустившихся отбросов человечества, эти поиски завершились бы у лебедки на корме этого бродячего судна. Их лица были бандитскими, но при этом совершенно разными, представляя собой резкий контраст. Маленький человек заговорил. «Кончай тянуть, полковник», — сказал он. «Сколько тебе отвалил этот косоглазый?» Он был худым, нервным существом с привычкой постоянно трогать свое лицо, словно пытаясь снять с него что-то невидимое и приставучее. Определить этого человека, будь то по национальности или по прошлой жизни, было невозможно. Он мог быть лондонским кокни, рожденным под звон колоколов церкви Сент-Мэри-Ле-Боу, но более вероятно, что он был нью-йоркским гангстером. Он нахватался речевых оборотов в каждом злачном порту Востока, как бродячая крыса подхватывает заразу. Человек, к которому он обращался, был крупным, с лицом цвета замазки и сине-черными волосами, гладко приглаженными водой на огромной, начинающей лысеть голове. Он был одет в поношенный сюртук, одеяние священника, потертый, но чистый. Даже на его туфлях были заметны следы попыток навести блеск. На нем была чистая белая накрахмаленная рубашка и низкий воротничок с черным галстуком-шнурком. В углу рта торчала огромная черная дешевая сигара. Он сидел, расслабленно откинувшись всей туши на лебедку, грудь его рубашки прикрывал белый носовой платок, заправленный за воротник, чтобы защитить белье от пепла.
И пока его тело оставалось неподвижным, он строгал кусок сосновой доски. Длинное лезвие ножа, отполированное до бритвенной остроты, двигалось по дереву с какой-то гротескной нежностью. Он производил впечатление человека невыразимо уставшего, огромное, обмякшее тело, в котором расслабилась каждая жилка. Он был совершенно обессилен опиумом. Его голос, когда он заговорил, выдавал ту же крайнюю вялость. Губы едва шевелились, а звуки, казалось, выползали наружу медленной, растянутой речью. Китаец дал мне 2 золотые монеты. В руке у него было 6. «Приведешь сюда сегодня ночью майора Дилларда из американской дивизии», — сказал он, — «и получишь остальные 4». Разумеется, по-английски он не говорил. Он изъяснялся на маньчжурском диалекте. А я знаю маньчжурский диалект. Там у меня когда-то была паства, но я подался в бега, когда началось восстание ихэтуаней. Вот как получилось, что я оказался на месте, когда союзные войска начали свой марш под командованием старого Альфреда фон Вальдерзея. Понимаешь, к тому времени я уже оставил миссию. Он говорил с изысканной, придирчивой тщательностью в выборе слов, словно это было тем единственным, чем он особенно и всецело гордился. Гангстер рассмеялся. «Ты хочешь сказать, что тебя оттуда вышвырнули к чертовой матери, и ты жил за счет грабежа местных жителей?» В тягучей речи полковника прозвучало слабое возражение. «Это правда, что меня не посылала ни одна из крупных сектантских миссий. Я сам избрал это поприще, и официальные организации в Китае меня не жаловали. Они противились моим начинаниям». «Еще бы они не противились», — перебил его спутник. «Ты худший мошенник в мире, если не считать одного типа, который тут неподалеку». Он расхохотался. «В каждой азиатской миссии расклеена листовка с твоей физиономией, где написано «Какой ты проклятый самозванец». Кое-где в описаниях тебя поливают чистым купоросом, полковник. Я сам их видел». Толстяка это ничуть не смутило. Он продолжал все так же тянуть слова. «Да, господин Боубелл», — произнес он, — «совершенно верно, совершенно верно. Официальные организации меня не жаловали». Имена, которыми эти 2 отброса общества награждали друг друга, они выбрали сами, вдохновившись впечатлением, которое произвели друг на друга во время встречи на корабле. Огромный человек прозвал гангстера господином Боубеллом, а гангстер окрестил своего спутника полковником Сванком. Больше они ни о чем друг друга не расспрашивали. Людей такого сорта не волнуют настоящие имена. Боубелл прижал пальцы к лицу, плавно провел ими вниз и свел их вместе у кончика подбородка, словно смахивая что-то. «Значит, ты вылез из своей крысиной норы, когда колонна тронулась, чтобы посмотреть, чем можно поживиться? Хорошая была добыча, а?» Полковник Свонг тихо, невнятно пробормотал. «История говорит нам», — произнес он, — «как богатые города древности разграблялись солдатами вторгавшихся армий. Но вряд ли в известной нам истории найдется параллель произошедшему тогда. Вся страна на значительном расстоянии по обе стороны от линии марша была очищена от любых ценностей, даже почитаемые изваяния Будды в святом храме 10 тысяч веков взрывали динамитом, полагая, что внутри спрятаны драгоценности. Конечно, китайское население прятало все, что могло, но они не могли спрятать женщин, и далеко не всегда у них получалось утаить свои сокровища, такие как резная слоновая кость, перегородчатая эмаль, вазы, шелка, меха и тому подобное. «Тормоза полностью сорвало», — заметил Боубелл, точь-в-точь, как было бы в Индии, если бы оттуда ушли англичане. Я как-то спросил одного раджу в Пенджабе, что бы он сделал, если бы британцы покинули Индию.
Видел бы ты его ухмылку. Я бы взял свой полк, говорит, спустился к побережью, и в Бомбее не осталось бы ни одной девственницы и ни одной монеты в 10 Анна. Ладно, валяй дальше свою историю. Китаец дал тебе 2 золотые двадцатки, чтобы ты привел майора Дилларда, и пообещал еще 4, если все выгорит. Ты ведь привел его, да? Господи, неужели есть на свете хоть что-то, чего бы ты не сделал за $120? Назови это, полковник, дай послушать, как оно звучит. Голос Свонка ничуть не изменился. Он остался глух к этой насмешке. «Да», — произнес он, — «мне посчастливилось убедить майора Дилларда посетить монастырь под моим руководством, хотя это и потребовало некоторых дипломатических усилий и известной настойчивости. Но майор питал доверие к моему духовному званию, к тому же он прилагал все усилия, чтобы предотвратить грабежи в стране по всему пути следования войск». Боу-Белл разразился отрывистым хохотом. «Доверие к твоему званию. Тебе просто чертовски повезло, что этот американский офицер никогда о тебе не слышал. Он принял тебя за настоящего, истинного миссионера. Ты же знаешь все эти трюки. Ты можешь прикинуться таким святошей, что обведешь вокруг пальца самого дьявола ради горсти золотых монет американской чеканки. Готов поставить фунт стерлингов против святых угодников, что ты обставил его по полной программе. Ну давай, рассказывай дальше. Значит, ты говоришь, что старый наместник, зажатый между ихэтуанями с одной стороны и иностранными чертями с другой, заперся в монастыре прямо на пути марша? И с ним были женщины из всех знатных семей провинции, а также все ценное, что они не успели закопать в землю? А ты тут как тут, вынюхал все как ищейка. Сам-то добраться до добра не мог, какой-нибудь китаец обязательно всадил бы в тебя нож, оставлять все другим иностранным чертям тебе тоже не улыбалось. Вот ты и взял свои несчастные $120 и отправился в американский штаб к майору Дилларду, так, что ли? Он продолжал отсекать несущественные детали, надеясь заставить полковника Свонка продвинуться дальше по сюжету. Наместник был болен и слишком стар для путешествий. Он едва мог сидеть. Единственным его шансом было отдаться под покровительство американского экспедиционного корпуса. Англичане ушли вперед, а он прекрасно знал, что сделают с ним русские и немцы. Господи! Он же сам все для них приготовил. Это было равносильно словам «добро пожаловать, ребята, я все собрал для вас в одном загоне. Вот вам девицы, а вот пиастры, налетайте». Господи! Неудивительно, что они раскошелились на золото. Ты мог бы выжать из них больше, если бы поупрямился. Тебе это не приходило в голову? Свонг сделал неопределенный жест, лениво провел рукой по своему потертому колену. Не следует думать о награде, когда помогаешь ближним в беде. К тому же мои собственные ресурсы в то время были на исходе, а американское золото на Востоке ценилось чрезвычайно высоко. Слишком проголодался, чтобы торговаться, а? Хмыкнул Боу-Белл. Со мной тоже такое бывало. Но ты, должно быть, был чертовски голоден, полковник. Господи, да ты, верно, исхудал до костей. Ладно, давай дальше. Дело было ночью. Были сумерки, продолжал полковник Свонг. К тому времени, как я убедил майора Дилларда пойти со мной, уже наступала ночь. Мне стоило больших трудов уговорить его отправиться вдвоем, без конвоя. Не то чтобы он боялся. Этот американский офицер не знал страха, это было видно по его лицу. Напугать его было невозможно. Но это нарушало устав,
и ему фактически пришлось идти инкогнито. Наместник поставил мне твердое условие: я должен привести американского офицера одного. Он не хотел, чтобы простые солдаты проведали о том, что скрывает монастырь. Мне пришлось попотеть, чтобы убедить майора Дилларда, но, как я уже сказал, он верил в мое духовное звание. «Господи!» — выплюнул гангстер и яростно сплюнул на палубу. «Представь, если бы он раскусил тебя, проклятый ты перебежчик. Слово чести, тебе крупно повезло. Они прислали за вами желтые паланкины?» Спокойствие Свонка оставалось непоколебимым. «Нет», — отозвался он, — «так уж случилось, что паланкины были красными. Это были те самые кресла, в которых привезли женщин. Знаешь, в Китае невесту всегда отправляют в дом мужа в красном паланкине. Все красные кресла в провинции были реквизированы, чтобы доставить молодых дочерей знатных китайских жителей под защиту наместника. Они прислали то, что было под рукой. Желтый — это императорский цвет в Китае. Наместник не имел права его использовать. Боу-Белл прервал его с некоторым ожесточением. «Черт тебя дери, человек, давай ближе к делу. Ты самый медлительный скот из всех, кого я видел, когда дело доходит до рассказа. Была ночь, когда ты отправился с майором Диллардом в красных паланкинах. Как далеко было до монастыря?» Однако неторопливость повествования Свонка невозможно было поторопить. Его рука медленно вела длинное острое лезвие ножа по куску мягкого дерева, снимая стружку, похожую на ленту. Он продолжал все тем же тягучим голосом. Монастырь находился в нескольких милях к западу от наступающей колонны. Американская дивизия только что подошла, за ней следовал щегольской полк из Берлина, а еще дальше, в тылу, шли русские. Видишь ли, весь экспедиционный корпус в Китае был передан под командование графа Альфреда фон Вальдерзея. Германский император долго интриговал ради этого верховного командования, фактически он открыто выпрашивал его у канцелярии Европы. Все это подробно описано в мемуарах фон Эккермана. Германский император полагал, что наберет весомые очки в глазах мира, если верховное командование союзными войсками в Китае будет возложено на немецкого офицера. На азиатов должно было произвести впечатление превосходства немецкого оружия. Посмотрите, пожалуйста, как все нации, ища лидера, остановили свой выбор на немецком генерале. Свонг замолчал, словно утомившись от усилий. Император был чрезвычайно увлечен этой идеей, но у канцелярии Европы это вызвало лишь смех. Это был Вильгельм II в своих театральных проявлениях. Кроме того, любой здравомыслящий премьер-министр понимал, с какими неловкими ситуациями столкнется номинальный глава экспедиционных сил. И потому канцелярии Европы посмеялись и, отвернув лица, серьезным видом удовлетворили просьбу императора. Вот так фон Вальдерзей и возглавил колонну. Это был крупный багроволицый немец в шлеме с черным орлом на верхушке, белым подбородочным ремнем, и передвигался он исключительно на вороном скакуне. Театральные замыслы императора должны были исполняться до мельчайших деталей. И исполнительный фон Вальдерзей не упускал ни единого случая. Вестовой от немецкого верховного командования как раз прибыл, когда я зашел переговорить с майором Диллардом, и так совпало, что американский генерал сунул донесение, которое доставил этот вестовой, в карман, когда выходил вместе со мной. Боу-Белл выругался сквозь зубы. «Я все это знаю», — бросил он. «Все это знают. Переходи к сути. Что случилось с наместником, девицами и добычей?» Невозмутимый, спокойный и неторопливый полковник Свонг продолжал свой рассказ.
Мы отправились в путь в красных паланкинах. Я ехал впереди, так как должен был указывать дорогу, а майор Диллард следовал прямо за мной. Мы проехали около 3 миль на запад через поле, затем через лес к небольшому возвышению, на котором и располагался монастырь. Сначала мы проехали под той диковинной штукой, которую можно встретить в Китае, своего рода воротами, триумфальной аркой, вокруг которой нет никакой опорной стены. На этой арке теперь был натянут большой брезент, на котором был нарисован огромный белый крест. Пройдя через арку, по мощенной плитами дороги мы приблизились к главному зданию монастыря. Верная традиционной архитектуре, нижняя часть здания была каменной, а верхняя — деревянной. Его венчали башни с крышами из желтой черепицы, выкрашенные в яркие цвета. На углах крыши висели бесчисленные колокольчики, которые жутковато звенели от легкого ветра. По обе стороны от входа на огромных постаментах стояли 2 громадных льва. Очень странными показались нам эти львы, когда мы въезжали на мощеный двор. Они имели тот старый, изнуренный, зловещий вид, который только жители Востока умеют придавать чертам зверя, тот вид, когда животное в результате какого-то вырождения превращается в чудовище. Перед нами была квадратная двухъярусная башня с дверями по обеим сторонам. Мы вылезли из кресел и вошли внутрь. У двери стоял тот самый старый китайский чиновник, который дал мне 2 золотые монеты. Теперь он вручил мне остальные 4, и мы вступили в монастырь. Внутри находилось огромное изваяние Будды, покрытое сусальным золотом. Храм был высоким и тускло освещенным, и колоссальная фигура Будды, сверкающая, словно из чистого золота, и держащая в руке священный лотос, уходила ввысь, под самые своды храма. Вокруг внутренних стен храма поднималась винтовая лестница, так что можно было подняться к самому лицу Будды, застывшему в его вечном спокойствии. Вдоль всей этой лестницы стояли глиняные статуи, раскрашенные в самые разные цвета. Вокруг нас, когда мы вошли в храм, толпились буддийские монахи с обритыми головами, одетые в свои характерные одежды, длинные желтые халаты, перехваченные в талии поясом, и тапочки на войлочной подошве. Они двигались бесшумно, словно призрачная свита этого огромного изваяния. Однако мы пришли не для того, чтобы бездельничать перед чудесами буддийского монастыря. Китайский чиновник пошел вперед, а мы двинулись за ним. Он прошел через дверь позади святилища, и мы сразу же оказались в огромном низком помещении. Это была очень большая комната. Невозможно было разглядеть, как украшены стены, поскольку со всех сторон они были до самого потолка завалены тюками-шелками, мехами и вышивками, а повсюду в некотором беспорядке громоздились сундуки и ящики, словно их только что принесли. Весь зал представлял собой склад, заполненный до потолка, за исключением узкого прохода посередине. По нему мы и прошли, а добравшись до конца, шагнули через желтую дверь в другое помещение. Мы вошли в комнату меньших размеров, но обустроенную по всем канонам китайской роскоши. Огромные зеркала по стенам, богатые ковры на полу, множество часов, каждый из которых показывали разное время, а также уйма ширм и гобеленов. Посреди комнаты в кресле, обложенном шелковыми подушками, сидел наместник. Это был древний старик, явно находившийся на закате жизни. Его лицо напоминало сморщенный пергамент. На лице еще оставалась редкая белая борода, но весь купол черепа был совершенно лысым. Он был гладким, как ладонь, и желтым от старости. Но самым поразительным в этом месте были женщины. Вся комната была буквально забита молодыми китайскими женщинами, дочерьми знатных людей провинции. Они сидели прямо на бесценных коврах, одетые в изысканные шелка с вышитыми узорами их потомственных домов.
Они походили на причудливых кукол, волосы уложены на обычный китайский манер с помощью помады и пронзены украшениями из нефрита и золотыми шпильками, губы накрашены. «Господи!» — выдохнул Боубелл, ну и улов для гуннов. Сам Мухаммед в своем раю не предложил бы лучшего. «Давай дальше». Полковник Свонг продолжал своим унылым, монотонным голосом. Наместник был слишком болен, чтобы подняться, но когда вошел майор Диллард, он поприветствовал его рукой на немецкий военный манер и сразу же начал обращаться к американцу через сопровождавшего нас китайского чиновника, чей английский был ничуть не хуже моего. Он просил о защите монастыря и выделении охраны. Протянув руку в сторону большой кладовой, через которую мы прошли, он предложил американцу все, что тот пожелает, в уплату за эту защиту. Майор Диллард попытался объяснить, что союзные войска прибыли не ради грабежа, а лишь стремятся освободить дипломатические миссии в Пекине и установить порядок в стране, что они не могут принять никакого вознаграждения за эту службу и что он постарается защитить монастырь. Но его беспокоил вопрос охраны. Американский экспедиционный корпус был невелик, и он прекрасно понимал, какие международные осложнения могут возникнуть, если он оставит здесь американский караул, который может столкнуться, например, с идущей следом немецкой дивизией. Свонг слегка переменил положение, опираясь на лебедку грузового судна. Пепел с наполовину выкуренной дешевой сигары упал на белый хлопчатобумажный платок. В его голосе появилась тень интереса. «В этот самый момент», — произнес он, пока майор Диллард был занят решением этой трудной задачи, произошло чрезвычайное событие. Снаружи донесся шум голосов. Китайский охранник влетел в дверь и рухнул на пол перед наместником. Раздался тяжелый топот ног, лязг холодного оружия, эхо гортанных голосов, и мгновение спустя в комнату вошли около десятка немецких офицеров. Это были молодые прусские унтер-офицеры из той части немецкого подразделения, что шла позади американской дивизии. Они застыли у двери, на мгновение потеряв дар речи от удивления перед самым настоящим чудом, которое они так искали. Затем они заметили майора Дилларда, стоявшего у кресла наместника. Они щелкнули каблуками и отдали ему официальное воинское приветствие, но было очевидно, что они не придавали ему особого значения, просто солдат из американской дивизии, которому следует оказать обычную любезность, но которому ни в коем случае нельзя позволить вмешаться в то, что они задумали. За этим последовала короткая словесная перепалка, завершившаяся сокрушительной, драматической развязкой. Майор Диллард объяснил, что монастырь находится под покровительством американской дивизии, что его нельзя беспокоить, и попросил немецких офицеров удалиться. Они ответили с вежливостью, в которой сквозило глубокое презрение. Они заявили, что поскольку американская дивизия ушла вперед, а немецкое подразделение прибыло на место, монастырь теперь находится под защитой. В это слово они вложили насмешливый, презрительный тон германского экспедиционного корпуса, и они вынуждены настаивать на своем праве контроля. Они оглядывали богатую добычу, древнего наместника, накрашенных женщин, и то, что они понимали под защитой монастыря, было ясно как день. Все они находились под хмельком, а один или два из них были явно пьяны. Было очевидно, что майор Диллард не может их контролировать. Также было ясно, что их притязания на право контроля над китайской территорией, прилегающей к их подразделению, с юридической точки зрения превосходили право американской дивизии, которая уже миновала эти места и откуда майор Диллард вернулся сюда. Они говорили с американцем с преувеличенной учтивостью, но явно намеревались захватить монастырь, проигнорировав любые притязания американцев, и делали это намерение вызывающе очевидным. Старый китайский наместник понял это мгновенно. Отчаяние охватило его. Подбородок старика опустился на грудь,
и он беспомощно вытянул руки, словно смирившись с неизбежным. Молодые, надменные пруссаки двинулись вглубь комнаты. И именно в этот момент наступила драматическая развязка. Полковник Свонг сделал паузу. Он слегка повел рукой, в которой длинное острое лезвие ножа продолжало двигаться по мягкому дереву. «Я уже упоминал», — произнес он, какими характерными были действия Вильгельма II в этом международном деле. И вот теперь один из этих театральных жестов вмешался с сокрушительным финалом. Майор Диллард не стал больше спорить. Он достал из кармана донесение, которое получил от фон Вальдерзея перед нашим отправлением, и зачитал его. Это был приказ Верховного командования, передававший часть немецкого подразделения под командование того иностранного генерала, за чьей дивизией оно следовало. Таким образом, этот приказ отдавал немецкий авангард, офицерами которого и были эти пруссаки, под командование американского генерала. Это был любезный ответный жест императора за предоставление Верховного командования фон Вальдерзея. Майор Диллард обошелся без комментариев. Он отдал короткий приказ, словно обращался к отделению сержанта. Пруссакам надлежало оставаться здесь и охранять монастырь в течение всего времени пребывания союзных войск. Ничто не должно было быть тронуто. Они несли личную ответственность за каждую жизнь, за каждую вещь и за строжайшее соблюдение порядка. Это было жесткое, четкое, всеобъемлющее указание. И они должны были отчитаться перед ним в Пекине. Изумление молодых прусских офицеров невозможно было описать никакими словами. У них отвисли челюсти, глаза буквально вылезли из орбит. Те, что были пьяны, мгновенно протрезвели. Они узнали Черного Орла и подпись германского Верховного командования. Всякий след человеческой инициативы из них испарился. Приказ фон Вальдерзея был указом самого его величества, волей императора, велением верховного вождя. Они выстроились в шеренгу перед американцем, щелкнули каблуками и отдали честь. И он расставил их в качестве охраны снаружи монастыря, после чего уехал в своем паланкине. Боу-Белл подался вперед, оторвавшись от железной лебедки бродячего судна, и зашелся громким хохотом. «Господи!» — закричал он. «Ну надо же так! Иметь все перед носом и быть осаженными вот так запросто! Господи!» Он раскачивался на палубе, обхватив руками колени. «Так и вижу их. Ой, мамочки!» Он продолжал сотрясаться в припадках смеха. И они не могли прикоснуться ни к одной девице, ни к единой мелкой монете. Господи, какой изящный маленький ад! Он повернулся к своему спутнику. «И что же сделал ты, жирный старый мошенник? Что ты сделал? Остался, чтобы поживиться той добычей, которую американец не захотел брать?» Полковник Свонг возобновил свой рассказ так, словно его и не прерывали. «Я остался», — произнес он, хотя и не полностью по своей воле. Из некоторых замечаний майора Дилларда старый наместник сделал вывод, что Белый крест, который монахи установили перед воротами монастыря, является защитным символом великих христианских религий и что его воздействие на майора Дилларда каким-то образом привело к последовавшему результату. Это впечатление, несомненно, возникло из-за того, что в своем приказе немецким офицерам майор Диллард распорядился оставить крест на месте. Он, должно быть, полагал, что этот религиозный символ поможет защитить монастырь от остальной части экспедиционного корпуса. Они могли принять его за госпиталь или какое-нибудь миссионерское убежище. Но наместник решил, что именно святости этого символа он обязан своим спасением, и начал расспрашивать меня об этом.
Почему крест является священным символом в нашей религии? Я объяснил ему, Иисус из Назарета, Мессия христиан, был распят на дереве, и этот крест символизирует то распятие, то искупительное страдание за грехи мира. Он не понял метафизики моего объяснения, но усвоил его внешнюю суть. Бог христиан был распят на дереве, и это осязаемое изображение, следовательно, так же священно, как изваяние Будды в его вечном спокойствии с цветком лотоса в руке. То есть крест значит для всех западных религий то же, что образ Будды значит для Азии. Что такое распятие, он понимал. Эта смертная казнь была известна китайцам, но предназначалась она только для самых закоренелых преступников. В более поздние годы ее вытеснил линчи или казни от 1000 порезов, но это была старая практика, и в архивах его провинции хранились древние рисунки с ее изображением. Он подробно расспрашивал меня о деталях этого распятия, и я нарисовал ему точную картину: муж скорбей, увенчанный терновым венцом и прибитый к кресту. Но при переводе я всегда использовал китайское слово, обозначающее живое дерево. Эта неточность языка вскоре привела к вполне определенному результату. Боу-Белл снова сплюнул на палубу. «Ну и дела», — процедил он. «Святоша ты хренов, старый жулик. Тебе следовало бы язык вырезать. Ни одно миссионерское общество не потерпело бы тебя ни минуты. Ты ведь крутил банком в игорных домах Гонконга, пока не стал настолько чертовски нечист на руку, что тебя не выдержал даже китайский шулер». Полковник Свонг не обиделся на это отступление. «В течение недели, — продолжал он, — я оставался в монастыре в качестве гостя наместника. Ко мне относились как к принцу. Я обедал жареными перепелами под густыми сливками и засахаренными лепестками роз, а затем мне вручили подарок для майора Дилларда и отправили вслед за американской дивизией. Я путешествовал в паланкине, словно посол, параллельно линии марша, но на некотором расстоянии от нее, и догнал его еще до того, как он достиг Пекина. «И что это был за подарок?» — спросил Боу-Белл. 12 ослиц, навьюченных золотом. «Нет», — ответил полковник своим усталым, тягучим голосом, — «вовсе нет». Это была резная фигурка из слоновой кости, изображающая распятие Иисуса из Назарета в точности так, как я его описал. Она была завернута в кусок черного шелка, вышитого белым крестом, и не стоила даже 1 фунта и 6 пенсов. Сама резная фигурка, весьма посредственное произведение искусства, в Америке могла бы стоить $100. Ты ведь помнишь, что в разговоре с наместником я использовал слово «дерево». И вот эта резная вещица представляла собой дерево из слоновой кости, вырезанное из цельного куска слоновьего бивня. Она была около 10 сантиметров в диаметре и 25 сантиметров в высоту. Основание изображало раскидистые корни дерева, так что вся штуковина стояла устойчиво. Обломанные ветви служили перекладинами креста, к которым были прибиты руки фигуры. Ступни были приколочены вместе к стволу, а запрокинутая назад голова, окруженная терновым венцом, образовывала самую верхушку резного изделия, то есть верхушку дерева. «Ну, ради всего святого», — присвистнул Боу-Белл. «Огрызок резного слоновьего бивня за такое дельце. Ты его украл?» Полковник Свонг продолжал. И вокруг основания крошечными английскими буквами была вырезана надпись, весьма недурно сформулированная для языческого подражания священному писанию: «Поскольку ты повернул свою голову, чтобы спасти нас, да повернет он свою голову, чтобы спасти тебя». Нет, я его не крал. Да и как бы я его украл? По обе стороны от паланкина бежала по китайскому посыльному. Я ни на миг не выпускал их из виду, и у каждого из них было по ножу. Я доставил вещь мэру.
«Что ж, он получил не так уж много за свои труды», — заметил Боубелл. «Быть хорошим невыгодно». Его голос перешел на доверительный тон, он слегка наклонился к своему спутнику. «Послушай, в самом начале разговора ты упомянул, что у тебя есть одна догадка насчет этой вещицы. Что это за догадка, полковник?» «Насколько я помню», — продолжал Свонг, это было рассуждение о преувеличенной ценности, которую приверженцы религии придают своим символам. Им всем кажется, будто святость этих символов — достаточная плата за любые, самые огромные услуги. Это очень странное и всеобщее убеждение. Один английский резидент в туземном княжестве Индии как-то получил золотого Будду за спасение жизни Раджи, а тот оказался даже не золотым. Всего лишь позолоченным. «Но это не все, что ты сказал», — перебил его Боубелл. «Ты обмолвился, что собираешься в Америку. Ты сказал, что намерен отыскать то распятие. Ты утверждал, будто у тебя есть на его счет догадка. В чем же она заключается?» Какое-то мгновение полковник Свонг не отвечал. Его рука двигала длинное острое лезвие ножа, срезая сосновые ленты с куска мягкой упаковочной доски. Солнце садилось, и море по-прежнему оставалось гладким, точно зеркало. На корме грузового судна никого не было видно, но в тот момент, когда Свонг собрался заговорить, показался один из китайских матросов. Полковник понизил голос, и то, что он сказал, прозвучало лишь тихим шепотом на ухо его спутнику. То, что произошло вслед за этим, стало роковым и непредвиденным для этого зловещего человека. Боубелл быстро оглядел палубу. Тот матрос из китайской команды скрылся за изъеденной проказой трубой сухогруза. Боубелл заговорил тихо и наклонился к своему спутнику. «У тебя сейчас вся рубашка будет в пепле, полковник», — произнес он. И, перехватив руку, в которой его спутник держал нож, строгавший доску, он уверенным рывком направил ее вверх. Боубелл вогнал длинное лезвие в грудь мужчины прямо под сердце, аккуратно направляя его пальцами левой руки так, чтобы клинок вошел точно в межреберный промежуток. На мгновение огромное тело мужчины даже не шевельнулось. Затем его глаза расширились, а рот приоткрылся в каком-то недоумении. «Ну и грязная же ты маленькая тварь!» — протянул он. «Грязная ты маленькая тварь!» Затем его голова упала вперед, крупное, обмякшее тело вздрогнуло, содрогнулось и замерло. Боубелл повернул рукоять ножа к низу, прижал лезвие к груди, чтобы остановить кровотечение, застегнул сюртук поверх ножа и заправил сдвинувшийся хлопчатобумажный платок за воротник убитого. И теперь со стороны казалось, будто полковник Свонг, одурманенный опиумом, просто уснул во время своего рассказа, его подбородок уютно покоился на груди, тело опиралось на лебедку и поддерживалось плечом Боубелла. Минуту спустя китайский палубный матрос вышел из-за трубы и двинулся вдоль поручней кормовой палубы, совершая обход корабля. И тут проявилась железная выдержка Боубелла. «Эй, друг!» — окликнул он его. «По-английски понимаешь?» «Очень хорошо», — отозвался китаец, продолжая идти вдоль леера. «Говорю по-питтсбургски, поторапливайся, поторапливайся, ублюдок». Говорю по гонконгскому портовому обычаю. Его голос вдруг взлетел на высокий, резкий, визгливый крик. «Уведи его, майор!» «А, черт!» Затем он совершенно равнодушно пошаркал дальше вдоль поручней вокруг кормы корабля и скрылся в направлении носа. Опустилась ночь. Чуть позже Боубелл поднял на ноги казавшееся пьяным от опиума тело полковника Свонка и помог ему дойти до судового ограждения. Там они постояли какое-то время вплотную друг к другу, словно вели доверительную беседу,
пока гангстер не отвернулся, и одурманенный опиумом полковник из-за какой-то потери равновесия не перевалился через поручни прямо в море. С громким криком Боу Белл бросился вперед, чтобы сообщить о несчастном случае. Была полночь, когда Марион Диллард вернулась домой. Отчаяние, подобно опиату, в конце концов усыпило ее, приведя к своего рода физической покорности, и она вернулась к уюту своего дома, точно человек, идущий на смерть, который хочет напоследок погреться у огня. Она вошла, открыв дверь своим ключом. В доме царила тишина. Слуги, обрадованные возможностью получить праздничный отдых в эту ночь, ушли. Она сняла пальто и шляпу, положила их на консоль в холле и прошла в библиотеку. Она двигалась бесшумно, как всегда бывает при сильном душевном потрясении. Была полночь, большие городские часы начинали бить. Дверь в библиотеку была открыта. Марион Диллард свернула из холла в комнату, но на самом пороге застыла. Какая-то мужская фигура склонилась над библиотечным столом, кепка была надвинута на самые глаза, а нижняя часть лица повязана темным платком. Он держал в руках массивное резное распятие из слоновой кости и был поглощен каким-то занятием. Девушка сделала шаг вперед, и на этот звук фигура повернулась, а в руке незнакомца блеснуло оружие. В то же мгновение тишина в комнате была взорвана грохотом выстрела. Марион Диллард показалось, что грабитель выстрелил в нее, но если так, то почему этот человек покачнулся, судорожно вытянул руку, выронил оружие на ковер и рухнул на пол бесформенной кучей? Голос сыщика, которого она встретила на часах у ворот, когда уходила, все объяснил. Уокер вышел из-за оконной шторы. «Опасный гангстер», — произнес он, — его разыскивали по всему миру. Мне пришлось его убить. И он указал на обмякшее тело господина Боу Белла. Но что он делал с этим распятием из слоновой кости? Похоже, он пытался его скрутить. Марион Диллард подошла ближе и подняла тяжелое резное изделие. Запрокинутая назад голова, увенчанная терновым венцом и образующая верхушку дерева, на котором была распята фигура, оказалась повернута так, что смотрела назад. Она держалась неплотно, и девушка вытащила голову из резной фигурки. Вся внутренняя часть дерева и слоновой кости была полой и засыпана рисовой пудрой. Девушка взяла металлический нож для бумаги и разрыхлила порошок внутри полой кости. В рисовую пудру были запрятаны твердые шарики, и, когда она извлекла их, показался крупный восточный жемчуг, огромный, великолепный, целая двойная горсть. Непревзойденный, бесподобный, бесценный, способный послужить выкупом за целую провинцию. И в этот самый миг над городом прозвучал последний удар часов, знаменующий час Рождества Спасителя мира.